Дорогие друзья, сегодня в нашей программе мы снова будем заниматься рукоделием, а именно изготовлением харысхала. Харысхал – это у якутов оберег. Его может изготовить хозяйка домашнего очага, ну, желательно, или вообще дочка, невестка, бабушка, мама. В общем, лица женского пола обязательно должны уметь изготавливать вот такой оберег, потому что без него никуда. Этот оберег действительно должен оберегать семью от всех невзгод. Ну, а поможет нам с мастер-классом педагог 10-й школы, мастер по технологии Христина Юрьевна Готовцева. Христина Юрьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, будем изготавливать, да? Да, будем Объясните, изготавливать. пожалуйста, вот в чем значение вот этого изделия? Ну, в настоящее время, да, в нашей республике Саха-Якутия мы каждый день встречаем такой национальный колорит, да, как узоры, орнаменты, да, будь то декор посуды, да, декор мебели, посуды, одежды. И каждый узор и орнамент у нас имеет свое значение и свойства оберега. А И вы можете исходя из объяснить? этого, да. Вот здесь у нас 5 бусинок. Да. Почему именно 5? Потому что этот оберег у нас пятиглазый. Пятиглазый, он, в общем, обереги бывают очень разные, да? Так. Ага. Ну, орнаменты, да? Ага. И получается, вот пятиглазый, он оберегает от всего. Подходит всем. Домашним, детям, взрослым, да? Мужчинам. Будь то сейчас у нас очень модно, да, у нас в республике даже в машинах, да, вот такие обереги очень. То есть абсолютно со всех сторон можно себя вот таким вот оберегом, скажем так, защитить. Защитить, да. Ага. И получается, этот оберег, да, можно сделать в домашних условиях. Конечно. То есть не обязательно идти куда-то покупать, искать, Хорошо, заказывать. начнем. Да? Вот здесь должна быть заготовочка в виде квадратика, да? Обязательно вот четырехугольник, нет, ромб, да? Да, в виде ромб, ромба. да, в виде Или ромба может быть можно сделать как круглый. круг, да, можно сделать как квадрат. Как квадрат, Да. так. Тут уже работает у каждой своя фантазия, да. Ага, можно. Ну, И вообще надо играть со цветом, знать смешивание цветов в основном, да? Колористика, да? Колористика больше. Ага. Так, чтобы начать, да, у нас изготовление нашего оберега, нам нужен фетр, Так. ага, обязательно ножницы, Так. бисер разного формата. То есть я в основном пользуюсь с пластмассовыми, деревянными, да, вот. Очень хорошо смотрится. Тесьма разная, да, и вот аксессуары. Конечно же, мы это все приклеиваем. Сначала, да, приклеиваем, клеем момент. Ну, я пользуюсь клеем моментом прозрачным, да. А детям я советую, потому что как бы он токсичный, да, для взрослых он подходит. А для детей я использую клей ПВА, ну, чтобы без запаха, без аллергии. Вот. Вы будете со мной? Давайте. Хорошо. Конечно. Так, давайте я вам Берем фетр, да? фетр берем. Какого цвета вам? Можно желтый. Давайте яркое, как раз весна у нас, Яркий, да? солнышко. Так. Так, и сделаем сейчас маленький ромбик, да? Ага. Мы берем просто, да? Берем, сделали уголочек. Уголочек. В общем, неважно. Да. Потом можно все это вот сравнить. Вот такой у нас получился, да? Квадрат, да? Как вы его вырезали? Вот так вот, да? Да, вырезала его вот так. Вот у нас ножницы. Поняла. Так, давайте привязываем. И давайте чуть-чуть, да, расскажу, да, где мы сейчас находимся. Мы находимся в 10-й школе имени Дмитрия Георгиевича Новопашина, да. В нашей школе очень большая история. Так. Ну, вкратце я вам расскажу, да, то, что школа работает с 1932 года, то есть сейчас в данный момент 92 года. Ой, смотрите, у меня квадрат-то получился и не квадрат. Давайте я вам помогу. Ага, и в данный момент в нашей школе учатся 1700 учащихся. Педагогический коллектив у нас очень сплоченный, активный. Мы проводим очень много мероприятий. Посмотрите, дорогие друзья, получается у нас вот такой вот ромбик. Так, Кристина Юрьевна, дальше что мы делаем? Дальше мы берем
себе клей, выбираем орнамент, тесьму, да, то есть к вам подойдет больше всего, мне кажется, серый, да? Серый. Серый подойдет, зеленый подойдет, да. А посмотрите, вот эта тесьма, это уже прям готовая, да? Да, это готовое, да. А в домашних условиях, если у нас этого нету, да, мы можем взять и дать старым вещам вторую Новую жизнь. да. То есть какая-то тряпочка, старые можно её сумочки, нарезать. да, замшевые, да, замша. сапоги, куртки, которые у нас просто так лежат, можно вот его и там использовать, да. То есть сверху как можно хорошо. бисером все это прошивать. То же самое у нас получится, очень красиво. То есть мы сырье, да, можно использовать? да, вам еще подойдет вот красный, Зеленый, наверное. вот такой, да. Желтый все равно надо будет чуть-чуть, да, прицеплять. Ну, Достаточно. в принципе, Ну, достаточно. в общем, по вам. колористике это должно быть такое яркое и Да, как бы, яркое, да. Ну, в основном, когда мы начали делать, да, ну, более пастельные тона, да, они пользуются вот в основном у нас, ну, таких вот украшениях, да, чтобы, ну, как бы передать женственности, кому какой подходит, да. А в харсхале, получается, когда мы дарим, ну, дом, да, когда идем, ну, на новоселье, на этот, ну, естественно, у нас такие вот красивые тона должны присутствовать обязательно. Цвет солнца, да, земли, трава, вот такие вот натуральные цвета. И сейчас я вам, давайте сейчас начнем, да? Давайте начнем, да. Я уже готова. Ага, так, берем и начинаем вот так вот Вымерять. вымерять, да. Примерно я все это делаю на глаз, да, ну, как, уже как привычное, да, вы можете сделать. Главное, у нас цель, да, вот приклеивание, она должна быть ровной-ровной. То есть вот взяла И отрезала, да? и отрезала. И отрезала ровно, да. И начинаю уже клеить. Так, ну, урок технологии, да, чуть-чуть расскажу, да? Конечно. Ага. У нас Министерство просвещения Российской Федерации, да, сделал с 1 сентября 2024 года уроком обязательным. Я соглашаюсь с этим, да, и очень рада. Что ведение Да. домашнего хозяйства, ну, Да. как бы обязательно. Обязательно, Потому да. Тем более у нас сейчас дети в основном живут в виртуальной реальности, да, и хотя бы чтобы их оттуда отвлечь, я стараюсь сделать свои уроки интересными, то есть пробовать передавать свое умение, да, детям, свои навыки, да, откуда вот. Вот. Современного ребенка, да, нашим сейчас в будущем и в настоящее время отвлечь от всего этого, мне кажется, очень важным урок технологии, да, чтобы мои девочки за 40 минут, это очень мало, по идее, да, но я пытаюсь передавать им самое основное. Готовить, шитье, да, вот такие вот навыки, чтобы они им потом в жизни пригодились. Я сама родом с полюса холода Аймяконского района, да, с поселка Тюрють. Ой, как далеко. Да, Так. далеко. Ну, арктический, да, у нас район получается. И, естественно, мои обе бабушки, да, папа, все имели навыки шитья из меха, из ткани. И все, мне кажется, все это вот передалось от них. Передалось вам. Да, так как они, бабушки мои многодетные, да, и в то время они, естественно, в целях, наверное, экономии, да, получается, все умели своими руками шить, готовить, да. И все это вам передалось. Да, все это вам передалось. Скажите, а у вас тоже вы многодетная мама? Я многодетная мама, у меня у самой
5 дочерей. Мгм. И прекрасный муж, который меня во всем поддерживает. Ну, это самое главное. Это самое главное, да. И получается, я тоже учу своих дочерей, да, ну, все, что сама умею, пытаюсь передавать им. Мгм. Ну, конечно. Да. В общем, мастерством вот таким вот вы занимаетесь как бы, ну, давно, скажем, Давно, да, да. с детства. Ага, с детства. Но как бы, как сказать, именно профессионально, да, я начала заниматься с этим, пока сидела по уходу за двойней. Мгм. Находила время, да, творить, вот это вот шить. Ой, Время как будто отдыха. короче, тесьма у меня почему-то, смотрите, вот Нет, она. вот это надо убирать тогда, то, что, да, ненужное, да. И получается? Ну да, Нет, вот это надо тоже. я застряла. Вот это вот, мы На все, каком-то мы все это этапе. обязательно убираем, Ага, то, хорошо. что не нужно, оставляем Скажите, только самую красоту. Вот такой мастер-класс в программе, допустим, школьной, да, примерно с какого возраста можно уже, ну, заниматься детям? С начальной школы могут заниматься или все-таки постарше дети должны быть? Я знаю, что лучше всего с 5 класса, да, начинать вот это вот. Ну, с начальных классов они сначала начинают работать на картонках, да, вот такие вот более легкие материалы, да, которые для работы, для детей очень удобные. А с 5 класса уже можно, да, действительно, у них уже фантазия развита, более-менее, да, более-менее аккуратные и сосредоточенные на своей работе, да, дети. Ну, вообще надо сказать, что да, вот такая работа очень требует ловкости рук, скажем, пальцев, да, развивается хорошо моторика наверняка. Да, То есть моторика. это полезно не только детям, но и, ну, людям, скажем так, старшего поколения, да? Да. А самое любимое ваше творчество с чем связано? Вот вы делаете харысхалы, вы, ну, обучаете детей, обучаете желающих, да? Вот, ну, Самое любимое, что да, вы я люблю отдаетесь прям шить. от всей души, От всей шитьем, души, да, шитьем. То есть платье вы тоже шили сами? Да. Как здорово, какая вы молодец. Вот. Как хорошо, да, что вот женщина все-таки, как хранительница домашнего очага, она должна быть действительно, ну, такой вот, действительно хранительницей, хозяйкой, да, домашнего очага, которая умеет все. Тем более многодетная мама, мама должна уметь все. Мама должна делать все, да. И готовить, и шить, и заниматься вот таким вот творчеством. Мне кажется, у всех народов всегда придавали вот этому творчеству, да, у любого народа, именно девочки испокон веков Да. обязательно такое вот очень пристальное, ну, скажем так, внимание, да. С молодых ногтей надо было научить девочку. Вот у меня что получилось. Ну, в общем, вот так вот. Ну, довольно несложно. Да, несложно, да. Несложно, главное, Так, берем теперь, второй да, цвет второй какой-то, цвет, да, который допустим. вам понравится. Конечно, когда делаешь вот такого рода, это же несет такой сакральный смысл, да? Обязательно, конечно, нужно, ну, как сказать, делать это с хорошим настроением, да? Да. С хорошим настроением, в дневном С цвете, такими да. светлыми мыслями, да? С пожеланиями добра, благополучия тем, кому вы делаете этот оберег. Чтобы он воздействовал благоприятно, да, к своему хозяину. Вот. А до школы вы чем занимались? Какая у вас была профессия? До школы у меня была совсем другая профессия, да, получается. Профессиональная деятельность? Да, у вас профессиональная деятельность была другая, но чуть-чуть ближе тоже к творчеству, да. Я много работала парикмахером, да. У меня был свой салон красоты здесь, в городе Якутске, да.
И ну, в связи с пандемией, да, наверное, скорее всего, и по уходу за детьми, да, я уже села 21 года, я конкретно решила, что все-таки учитель, Вам ближе. да, учитель технологии, она меня все равно догнала, да, вот в этом своем уже В новом качестве вы сейчас... новом в общем, качестве, да. Мгм. И хочется вот все, что я умею и знаю, да, передавать детям, будущей нашей поколениям, да, девочкам, чтобы тоже умели. Очень красивый получается у нас оберег. И я думаю, вашим ученикам тоже это очень-очень нравится, да? Очень нравится им. Прям у нас не хватает 2 урока, чтобы все это вот. У вас уже 3-й ряд пошел. Да, у меня 3-й ряд. У меня 2-й ряд я закончила. Надо сказать, друзья дорогие, это несложно. Просто требует вот такой вот усидчивости, вдумчивости. Ну и еще раз, работа эта такая неспешная. Она, знаете, вот с бухты-барахты, как говорится, не сядешь. Нужно как-то подумать, как-то проникнуться вот идеей этого харсхала. И тогда все получится. Гармонирующие цвета, да? Вот. Да, Вот эти. очень красиво у вас. Так, теперь мы начнем. Как у нас 3 слоя пошло, да? Ну, начнем, наверное, уже шить с бисером, да? Чуть-чуть работать с бисером. Я, наверное, выберу цвет более такой желтый, да, у меня ближе. То есть, получается, нужно Золотистый. обязательно учитывать вот такую колористику. Да, А колористику. колористика, ну, цвета, это нужно, как сказать, ой, просыпался. Нужно отталкиваться от чего? Ну, от личного вкуса или все-таки какие-то существуют каноны какие-то вот? Да, вот присутствуют, да, какие-то каноны, да, получается, и Допустим, конечно же, какие-то вкус. цвета, может быть, нельзя использовать? Да. Или любой цвет? Для оберега лучше не использовать цвет черный, да, черный, фон черный, да, чтобы он же оберег, и получается должен быть светлым, цветным, да. Так, В общем, все краски жизни. да, должны все краски присутствовать. жизни, природы, да. Я шью Так, леской, уже, да. Игла у нас специальная для бисера, да. Так, беру, собираю. Так, клей. Так, я работаю с бисером арочный шов. У нас получается, но чуть-чуть тут арочный шов, это у нас как, ну, по одному, да, бисерины брать. А я ее использую более-менее такую плотную. Более плотный. Потому что сам фетр, он очень толстенький, да? Ткань Толстенький. толстая. Поэтому... Ну, фетры есть разные. Есть А, вообще и потоньше толстые, есть, да. да? Можно тут использовать не только фетр, да, а пальтовая ткань тоже подходит, да. Драп такой толстенький, Да, драп, ага, тоже для бисера, для всего вот этого очень хорошо подходит. Это раньше же у нас в основном, когда вот только начали наши мастерицы, да, работать. То есть не было такого изобилия, Да, допустим, не изобилия, было да. вот такой вот тесьмы элементарно, да? И все, они делали все это вручную, да, то, что есть у них. Я вообще люблю делать, когда вот от чего что есть. Ну да, Да. отталкиваться, да? Отталкиваться. Так, в общем, я беру тоже, приступаю беру иголочку. Нет, игла вот у вас у нас все игла вот готово. здесь все готово. Ой, какая вы молодец. Все подготовили. А я, наверное, коричневый буду брать, да? Да, Потому что берите у деревянный, да, меня- Да, потому что у меня... побольше, да, чтобы бисер был. Закрою. Бисер, она работа чуть-чуть сложная, да, чем вот
клеевое. И требует больше аккуратности, усидчивости, да? Что я набираю. В общем, в зависимости, у вас более мелкий бисер, у меня более крупный. Да, более Потому крупный. что, Для мне начинающих кажется, более крупный очень. Ну да, чем крупнее, тем лучше, наверное. Так, таким женщинам, как я, которые творчеством таким занимаются крайне редко, можно сказать, вообще не занимаются. Ну, кроме там штопки, допустим, какой-то такой минимальной. Так, в общем... Сейчас я вам покажу технику, да, Вот шитья. 4, допустим, я набрала, теперь Вы я... набрала, Так. набрали 4, да, штуки? Смотрим. Так. Вот поставила, положила рядом, да, Так, так. сильно не надавливаю, да. Вот. Смотрите, вот он у нас, да, уже более так удерживается. Теперь между первой и второй мы выходим и закрепляем. Получается, вот каждую закрепляем, да. Это как арочный шов, да. Только арочный шов, он чуть-чуть поменьше, да, бисерины берется. А по одной, по две, да. Мы чуть-чуть побольше берем, да. У нас как бы работа особо небольшая, да. Вот так. Теперь закрепляем последнюю, да. И сейчас самая фишка, да, которой как бы начать заново, да. Вот это вот продолжение. Мы между второй и первой выходим и проходим через эту бисерину. Первую. Понятно. И дальше продолжение у нас. Спасибо. Вот как очень просто, Да. оказывается. У меня в школе на уроках дети очень любят шить бисерины. Примерно с какого возраста у вас девочки занимаются? Это какой класс? Пятые, класс, да, седьмые. Пятые у нас сейчас идет лоскутковое шитье, да? Лоскутное, да? Да, лоскутное, то есть тоже гармонирующий цвет, да? Они учатся гармонировать цвета по лоскутковой технике. Седьмые классы уже более большую уже работу уже делают по выкройкам. Так, давайте я вам расскажу, да, вкратце про свою семью. Конечно. У меня семья большая, у меня 5 дочерей. 5 дочек? 5 Вот дочек. это да. Вот, и самая старшая, это у меня Оля, да, самая наша долгожданная. Ей уже 19 лет, учится она в Якутском инновационном колледже, да, техническом. В этом году заканчивает колледж. Ну, она, наверное, дизайнер какой-нибудь, да? Нет, социальное обеспечение, юриспруденция, ну, более социальный работник, пенсионный, МФЦ, да, сейчас. И дети у меня умеют все, как говорится, Ну, да, конечно, потому у что такой мамы. ребенок учителя бывает очень самостоятельным. Вторая дочь у меня Лидия, да, она учится в нашей 10-й школе, в 7 классе. Отлично учится и выступает, участвует во всех конкурсах, пытается участвовать, да. Ну, у меня тут проходят, да, мастер-классы. И так, третья дочь у меня Милана, ходит в детский сад, «Золотая рыбка», подготовительная группа. В этом году тоже у нас выпускной. Идем учиться в 10-ю школу к маме. Вот. Потом у нас идет наши малыши, у которых сюрприз, двойня, 2 девочки. Надежда и Любовь. Это самый младший. Это самые младшие, которые у нас в основном, когда мы с мужем работаем, да, и у нас с ними сидит наш дедушка с мужа стороны. Вот. Папа. Он прям очень их любит.
Ну, конечно. Мы очень Это любим. девчонки, им сколько? Они совсем маленькие? По 2 года. По 2 годика? Ой, какая вы молодец, как здорово. Да. Вот скажите, вам легко вообще, вот когда большая семья, тем более, когда девчонки одни, мальчиков нет у вас? Мальчиков нету. Ну, легко, потому что мы с мужем смотрим в одно направление, да. На воспитание детей мы очень много времени, как получается сказать, Ну, то есть все ваше внимание, Да, все всё ваши наше- интересы, это да. вот, как вы говорите, в все одну сторону. детям, да. Ага. И про себя, конечно, не забываем, да. Я сама лыжница. Вот весной у меня начинаются лыжи. Это у меня увлечение с детства. Я очень люблю лыжи. Какая вы молодец. Да, А и- девчонки ходят на лыжи? Все многие думают, да, что у 5 детей нету времени, Ну да. а времени очень много. Просто надо Уметь уметь распределить. распределить, да, свое время, да. То есть Ну, работа, смотрите, вот у вас хобби. старшей дочери 19 лет, она наверняка помогает с младшими, конечно, да, когда есть время. Она студентка, но наверняка все равно выкраивает Да, время ну, в побыть с основном у нас малышами. помогает вторая дочь. Потому что старшие мы особо не пытаемся, да. Потому что, Ну, то есть она да, сама очень занята, Да, девочка, занята, да, у нее Так. дипломная. И пытаемся ее не отвлекать, да, на домашние. Слушайте, ну вызывает восхищение, когда вот многодетная семья, и обычно, когда говорят вот о многодетных семьях, обычно сразу думаешь, вот как тяжело, наверное, как непросто вот в наше время, да, все-таки 5 детей. Ну тут, допустим, 1-2 ребенка, и обычно вот много раз слышишь, ой, это очень сложно, это нужно дать ребенку и образование, и воспитание соответствующее. да. 1-2 ребенка, наоборот, больше хлопот, мне так кажется, да. А когда много детей, мне кажется, это все очень просто. Просто надо вот правильно распределять, да, вот время. Ага. Ну, я сама с детства хотела, чтобы у меня была большая семья, потому что у нас с братом двое, я единственная дочь, единственная внучка, да, получается. И вам хотелось, чтобы вас было папиной больше, стороны, да? И я все время вот, у одноклассников, да, смотрела, что многодетные все, большая семья. И вот это вот у меня вот осталось, да, с детства, что я хочу большую семью. Конский Волос, да. давайте покажем. Вот. И чтобы у нас все было красиво, да, эстетично, мы вырезали вот такую эко-кожу, да, Да. чтобы спрятать то, что мы тут шили, да, и приклеиваем. Приклеиваем красиво, аккуратно. Вот. И у нас получился вот такой красивый, невероятно стильный, И классный, нежный оберег. нежный оберег. Друзья дорогие, я думаю, вот пройдя такой мастер-класс, справиться вот с этой задачей сможет любая хозяйка. Любая Главное хозяйка. попробовать. Давайте попробуем.